что, ребята, вот и первый выезд на Хонде, так сказать. Запустил, все смазал, все проверил, все сделал, все закрутил. Вот сейчас едем тестировать. Проедемся. Погодка отличная. Сегодня воскресенье. 30 градусов, прям очень жарко. Сейчас скачу куда-нибудь на разведку сгонять, прокатиться, протестировать Хонду, посмотреть. А сейчас поедем вот сюда, наверное, вот так вот выйдем. Песочек, надо прикататься еще. Тормоза отлично, машинки работают, все вроде бы гуд. Тут песочек, по песочку аккуратненько. Супер, подхват, то, что нужно, прям как надо. Поехали, сейчас гоняем вот в эту местность. Посмотрел, вроде бы выкручивал свечку, вроде бы смесь не бедная, богатит, отлично. Сейчас прокатимся, протестируем вообще все. Ощущение, конечно, супер. Все-таки напоминает детство, когда катались на двухтактных мотоциклах. У меня был Юпитер, но катали и на Минске двухтактном тоже. Катосили. Так что, в принципе, вообще все супер. Почти идентично все. Сейчас аккуратненько здесь проезжаем. Тут что, сам ни разу не был. В сапогах надо привыкать, конечно. Переключение вообще просто. Садовый товарищество близ. Мы, наверное, не сюда заехали. Так, давай здесь развернемся. Песочек, беспонтовщинка. Опа, на, по песочку-то не совсем кайфово ехать. Выйдем вот сюда. Пока только так, ребятушки, ну, строго не судите, я вообще первый раз выехал, надо прикататься к моту, вообще понять.
Какая красота все-таки, да? Летом. Кайфно, офигительно катать. Оба-на, нифига заносит. Прям просто. Заднее колесо в юсушку. Аккуратненько, песочек. Надо бы где-то какую-то горочку поискать. Поедем вот туда вот сейчас катаемся. Ну ничего, вроде бы подрыв такой неплохой. Сейчас я чуть-чуть прикатаюсь, так скажем, чтобы мне нигде не навернуться. Соскочила переднее колесо. Там, кстати, тоже СНТ, оказывается, есть. Я и не знал особо. Сейчас поедем по полю, проедемся. Надеюсь, тут никаких сюрпризов нету. Протрясемся немножко, подвеску проверим сейчас, вилку. Камера вроде бы все должно быть отлично. Вроде бы все спахано поле, поэтому должно быть все гуд. Сейчас проедемся вот здесь. Ох ты! Первый чуть не нырнул. Чуть не занырнул сюда. Еще поймаем нейтраль. Ой, GoPro бьюсь. Надо устанавливать все стартеры, потому что со стартером все-таки дела. Еще и сейчас и перелились, если, потому что очень жарко. О. Что, будем кикать сейчас? Yes. Фу. Сейчас, ребятушки. Фу, жарко. Вот я чуть не спасался здесь. Поэтому тропа еще неизведана. Поедем аккуратненько, мега.
Открывать, открывать. Сейчас поедем, здесь прокатимся. Блин, тут тоже один песок. Ладно, аккуратненько. Поедем вот так. Не, по этой стрёмно ехать. Это там речка, походу. Давай. Заглохли. Да, пот, конечно, течет вообще прям мощно. Сейчас проедемся, мы туда съездим на поле. Остановимся, надо очки скинуть, вообще жарко в очках, просто жесть. Скинем сейчас очки, потому что вообще нереально в такую погоду в очках катосить. Сейчас мы их перенастроим туда в бок и все. Попьем водички. Да, жарковато. Погнали. Скатаемся вот по этой дорожке. Все-таки, да, такая природа офигительная. Тут мне там, кстати, песни на ютубе в рюкзаке играют. Ух ты, ё-моё, да, такое заедешь. Так, заедем сюда в лесок. Посмотрим, что здесь. Опа, на веточки. Какой-то хлам весь выкидывает.
здесь прям просто тропинцию такую. Стоять, не падать. Надо занижение ставить. Срочно. Ништяк. Погода вообще класс. Супер. Вообще просто топ. На второй сейчас газирую. Фу, перекусчик небольшой. Так, что там, где там, кто там? Давай, бревно. Что зараза какая? Сейчас мы его вот так вот. Ага, падает. Краник надо закрыть. Чуть ли бензобак не закрыт, что был. Все. Стопену. Отдыхаем. Почилируем чуть-чуть. Классно. Прохватились, вообще супер. Топчик. Правда, жарко очень. Фу, очень жарко. Если что-то снимается, там, батарейка уже практически заканчивается.
48 минут сначала. Итак, мы тут рядышком какой-то СНТ. Не, сейчас не помню точно. По-моему, там медик, куда мы катались на великах. Первый выезд. Вот он. Вот он, в общем, вот так вот происходит. Я вот в таком весь экипе. Боты, конечно, зачет. То, что нужно. Самое то. Экип. Из экипа Панцирь. Литовский, по-моему, 6,5 что ли. Или 5,5. Не помню сейчас. Штаны от Fly. Такая нормальная линейка. Вот. Спаги SG 12 гаярная. Так, а что там у нас? Давайте круговой обзорчик сейчас небольшой. Шланге все вроде бы работает. Цили горячий. Ну ничего так. Какие-то катакомбы заехали. Я просто боюсь, сейчас первый выезд. Какой-нибудь уедешь в какие-нибудь дебри. И потом просто не вернешься. Если что-нибудь где-нибудь заглохнет. Там не дотолкаю я его. Ну вот так вот. В общем и целом. Ладно, ребята, буду закругляться. Если насколько батарейки хватит, я там прокачусь до дома, когда поеду сейчас. Хватит там, поснимаю. Не хватит. Так, у меня есть там одна батарейка, но она вздулась. Поэтому всем благодарочка за просмотр. Подписывайтесь, смотрите. Будет интересно. Неинтересно, может быть, и не быть. Ну, будем такие устраивать покатушки раз в неделю. Там по 2 часа, по часику. Чтобы так прохватиться, так сказать. Адреналинчику получить. Ладно, ребята, всем пока, до новых встреч.